Долгие дни и частичная занятость, ветерный сон, планетарная живность и сонных глаз, да в последний раз выпрыгнуть навзничь, выпрыгнуть сразу. Долго бороться и резать камни, резать металлы и собственный страх. Но он обнимает, и он нежеланный. Больше нельзя это так оставлять. Распоряжение собственным временем, собственным чувством, собственным бременем, собственным лесом, природными благами, собственной нефтью и собственной честью. Так неожиданно дать основание и, обесчестившись, выиграть сознание, вынести выводы, вынести страсти, выбраться вверх, вылететь навзничь. Изобрести основание живности, перевести чистоплотные замыслы, на благо всех благородно сломать через отдельные грозные силы, определять благовестные помыслы, верить и ждать, верить и ждать, из интереса блистать неизменным, едва ли заметным, невидимым светом. Ведь это же он, ведь это же мы, ведь это же сон. Важна ясность ума, важна легкость и даже веселость. Последние фазы такими и были. Мы были игривы, мы чистили улицы каждым касанием нового сердца. Растроганные лежали в траве воспоминаний, мечтали о том, чтобы навсегда отправиться в путь без возвращения. Мы охлаждались и легко бросали слова на ветер. Мы звали на помощь ради шутки. Мы смеялись и были ушлыми. Очень всем это не нравилось. Там был и лодочный гараж, и домик возле моря, и горная деревня, и летающий корабль. И молча я смотрел, как все проходит, и я гладил свое отношение к миру и трещал по швам эпохальный порядок, мрачный и задушенный, задроченный, как в кетчупе после знойной подработки, двумя челюстями с настоящей прорисовкой в деталях, в успокоившемся движении, вялый подстаканник бессознательности, олицетворение его бесконечной наигранности, тревожное свидетельство о первых итогах человечества. Пусть все расцветает и потом разваливается, в этом очень много данности. Если ты можешь оттолкнуть в себе завернутый рулон повседневности, глянуть на картину в целом, обезличить этапы неверных побуждений, смахнуть конфигурации лихоборческих параграфов, поправить на себе балахон и выйти из себя наружу, в окружающую блажь. Веселую науку мы подарили друг другу в который раз, в разных ипостасях. Как мы только не были и кем себя здесь только не видели. Мы умирали в застенках и уничтожали себя. Мы брали на себя ответ не говорить лишних слов. Мы не потешались над дураками, не воспитывали глупцов из воды, а лишь собирали песни в горсти, в букеты, но не для товарного вида, а чтобы нравилось и жилось.
Тот, кто прошел мимо нас, оказался простым прохожим, настолько же рассеянным, насколько и светлым. Мы выгнали из себя участь этого мира, чтобы придумать новое название местности, где стоял бы волшебный город. Ничего не изменилось с тех пор. Тот город навеки в моей душе. Я размещаю там солнце, я выставляю облака на высоте поднятой вверх руки. В них парят довольные птицы, и лишь иногда кажется, что на небе нет ни единой звезды. Но до чего иллюзорно это касание данности с рецепторами на сетчатке. Я должен научиться спать и отдыхать, я измотал себя, но справившись с недугом, я предстал перед собой новой волной, новой жизнью и новым непостоянством. Кто-то вышел в люди, а кто-то выполз из норы. Вход в нее одно и то же. Как удивительно бьются сердца, но ни одно из них не знает еще своей разбитой убежденности. А моральность и эмансипация вышагивают вместе. Взбираясь на дерево, они просят обнародовать списки лиц, которым было отказано в благом образе действия, чей антураж не соответствовал ничему, кроме борьбы здесь и сейчас, ради полноценной сакраментальной эйфорической фаты Морганы. Через большое окно, выбрасываясь наружу, карманные расходы и кратеры огорчения, звезд нужно было поискать. Ночь хотела и могла, ведь она была сама по себе, без обязательств и одолжений, без изысканий и убежденная в другой модели быта. Ночь вела себя так свирепо, лишь потому, что была готова помочь. Свет в конце туннеля и рациональный поток спасительно мерцал вдали от отражения природы. Он обнимал и прощал, был бесподобен, был свеж и чист, как первые годы жизни, как мраморное свидетельство куража, своеобразие чуда. Я отвлекся, чтобы дать тебе понять, я не тот, кто ты думаешь. До скорой встречи, амиго, летящий подсознательно на закате прямо к горизонту всенадежной умопомрачительности. Заледенели льды твоих детских ощущений, заледенели льды твоих чистых капелек сознания, проб, сцен на едкий вкус. В глубоком и далеком прошлом ты познал, что из песни слов не выкинешь, и писать только абсурдно, только претендуя на запредельность, выбрасывать фортели в атмосферу застойного артикулирования логики, ее разрушительные рутины, вперед, к новым краскам, новым трипам, новым парабеллам и садовым галереям, раскрытым пространством, поддающимся лишь воображению и воплощению, развязанных как узлы, протянутых через нити восприятия для большого участия. Но даже если оно чрезмерно малое, если оно показалось, померещилось сумеречно, ты что с ним сделаешь, что сообразишь? Разыгрывать новые схемы и выпутываясь, спасаясь навзничь из новых жанров к первобытной вечеринке, праздничной оттепели, такой полноценной и своенравной, как тузовая карта в колоде. Да и не было другого греха, кроме смысла.
повод его найти. Вот где этот ужас, надзирательский, наказывающий понемногу всех и каждого, кто не сумел справиться с искушением. В облачном небе, по горной дороге, вровень с поэзией и ее конституциональным самосознанием, я отправлюсь в новый вояж. Я промчусь, как комета, раздираемый пережитым, уполномоченный, связанный, сжатый, как кулак, как мелодия, как дрожащая рука соучастника, как ветровый подлокотник и алмазная слабость. Я поверил себе, разглядел внутри причину всего. Я отлучился, чтобы поверить. Все не так благозвучно. Что может человек? Как он может помочь себе и всем, особенно впоследствии? Ты была такой невероятно доброй. Я не знаю, каково тебе теперь после этого. Я не обидел мухи в тот день, но у меня что-то происходило, и верилось, и я знал, что я на своем пути, что путь мой отличен, что нечего теперь запирать в клетке ради сокращения амплитуд, ради естественных противоречий. Они были, есть и будут, но я не узнал в тебе. Я не узнал в тебе человека, с которым через многое был бы готов пройти. В этом большая ошибка на первый взгляд, но на деле все гораздо глубже и бездоннее, и чем дальше проникаешь в этот мир, тем сложнее его опознать и опровергнуть. Какое безумие жить и быть изображенным ради всех страстей, пребывать в аффекте от дивного натиска ветра, с новыми и старыми именами бродить по городам, чтобы любить это, чтобы найти в себе ответы на вопросы, на долгие оправдания. Не помочь не убедиться, что земля круглая, что она истинно не видна никому, что солнце, как причина, нас может в любую секунду заставить развернуться взрывом, и что есть эти черные дыры, способные за одно мгновение отправить тебя и твое «я» куда подальше, и без причины, а просто так, чтобы ты ничего себе там не думал, чтобы выздоровел, наконец, передав свои лапы новому дяде-червю, но не представляя себе все возможное, не представляя себе все внимание, не нуждаясь в нем, а нуждаясь только в сакрализации и подходе к ветру, к балладе, к смыслу смысла, чтоб размололо кости в доме секунд, вместе со всем урожаем тревог и гнева, а страх — это злость, а сны — это мост. Я не разрушил только самое главное, я оставил его как формулу и поклялся себе, что это незабываемое колдовство и есть форма, что бред мой не соврет, что расскажет только, что было на языке, без повеления и без оправдания, строго, необходительно, вездесуще и бессмертно. Я толкал вокруг себя эпизоды быта, чтобы освободить коридор для маленькой планеты, на которой нет ни времени, ни понятий, ни кодов, ни чисел, ни смерти, ни всего, что может пройти в голову, чтобы ей пришлось для этого ненадолго возникнуть. Я убедился, что руины — это не навсегда, что цветущие города — это не навсегда, а навсегда только это мурчащее молчание безбрежного. Океан звезд и млечных путей, парад планет — и в каждой маленькой песчинке атомов столько, сколько песчинок на пляже.
И в каждом атоме другая галактика с этими бесконечными песчаными пляжами. Неважно, что я скажу, это совершенно неважно ни для кого. Каждый знает только свой интерес. Он сопоставляет его с этим желанием ученого. Как может быть иначе, и что может удивить нового? Я убеждаюсь снова и снова, здесь есть большая радость, и это куда важнее. Вдохновение и благая весть, а не прогресс и формула удивления для общества спектакля. И что дальше? Дальше выход, дальше сны под белым солнцем, дальше космос, где нет власти, где нет смерти и нет злости, нет добра и нет начала. Нет конца и нет терзаний, только вечная приятная прохлада бестелесности, эпизодические взгляды на те былые мгновения, на которые валились стены одна за другой, руины будущего, неизбежные, красочные и живые, еще живые, метафоры общего хода, запоздалые итоги для безмерного каждого. Я сдержался, я взялся за себя, когда уже было так много упущено. Но я победил только, чтобы достать этого внутри себя, понимая свою соответственность в своем мире, как ответственность перед собой. Я зачеркнул себя в этом коридоре времени, чтобы не мешать миру быть, бить набат данности. Невозможно было разделить это, и нужно было попробовать. Стоило попытаться, но все было настолько монолитным и крепким, что исчезало из виду, как не бывало. И каждый раз я подключался к этому огромному центру, к мысленному потоку единственной существовавшей искренней связи, телепатии, что должно было проснуться в этом человеческом мире, привлекающем к себе новые и новые души. Я не хотел назад, я бы не согласился на вперед. Я бы приостановился, чтобы помочь всем. Иногда я мечтал об огромном космическом катаклизме, который за долю секунды унес бы все и всех в небытие. Я думаю, причиной всему была увиденная боль и несправедливость. Но жизнь не могла быть однополярной. Она отрицала пустоту в любом месте. Она давала шанс любому проявлению и смывала следы старых истин на песке морской волной, оставляя навсегда право решать, чему явиться, а чему нет. Я даже не понимал, что все, что мне так нравится, все это часть того, что я не приемлю, что ветер и зной, дождь и солнце — это все те же неотделимые части дуализма. Когда тебе нужно испытать себя на прочность, ровно столько же, сколько на усладу, и убежать уже нельзя. Разменный монет традиционен, и верх цинизма неизменен. И верх обмана нам не виден. Мы потеряны так сильно. Мы очень сильно, и мы малы. Мы спим кошмарным сном, мы только лишь не слышим себя. Складываю в уме, что находил в тебе. Не находил, искал, не находил, жевал, очень переживал. Сильно себе я врал, дорогой клад отдал, так ничего не извлек. Был похож на укол, был похож на излет. В собственном смысле сон, медленный ход наверх, медленный путь наверх, медленной драки стерх. Я разукрасил все, я не потратил зря время пути мое, там же лежит давно, хочет к себе домой. Хочет только вперед, хочет наверняка, но даже если так, то пусть в своих мирах, то пусть простой расчет, но не бывает так, чтобы возник упрек. Нужно смотреть вперед, а не смотреть назад. Нужно опровергать, что ты по сути раб, и был ты создан так.
ты воплотил в себе новые смыслы зря. Ты поступил как друг, ты поступил как враг. Вот что теперь с тобой. Холодно здесь с тобой. Я обещаю ждать, но я готов бежать. И остановлен день, и остановлен град. Но мы внутри сторон. Мы поглощаем свет, мы поглощаем тьму. Даже даем одну и, развлекаясь, ждем, что будет поутру. Вдруг никуда нельзя, вдруг никуда никто, вдруг никуда страна, вдруг никуда исток. Вдруг, дорогая блажь, вдруг нам седой кураж, вдруг перестанет течь, и куда нам идти? Мы объединены только одним своим, собственным дорогим статусом, верить в дым. Истин непрописных нам не покажет, нет. И тогда мой ответ: думай о том, как петь, думай о том, как жить, думай о том, пока ты жив, наверняка. Ты легендарный джин, ты вероятный маг, и навсегда бегом вдаль убегает дом. В собственных лет ветвях, видимо, так хотят. Легче подумать так, чем осознать в момент. Все только на словах, все только на словах, все только на словах, все только на авось. Как бы потом пришлось, сбрасываю с себя все, что во мне нашлось, все, что испортилось и не внушает страх, то, что со мной стряслось, как я переживал, как я переживал. Все образумилось, все образумилось. Долгими ночами я просил пощады, я просил у боли дать мне сил остаться. И возникший круг в необъятном поле — это голос к нам, это голос правды. Но его не слышат, закрывая души, но его не видят. Он проходит в уши, но его не ценят, как и не ценили, ведь просты законы человечьи были. И смешны все троны, как низкие их смыслы, как паскудны стоны будущих огрызков, будущих симптомов. Человек ужасен, человек безбожен, человек напрасен. Он не понимает, что оно не стоит выплеска страданий, выплеска эмоций. Человек помножит боль и разрушение, а потом вернется снова к реставрации. Но он не устанет обелять мгновение, ставшее последним в жертвах спекуляции. Человек ужасен, человек ничтожен, человек напрасен, человек безбожен. Но есть изменения. Все запрограммированы, все перезомбированы, все уполномочены вынести строительство и поработиться за превосходительство. Человек разорванный детской наивностью, как гранатой в поле, побежит за живностью. Она его мучает, она его дергает, а ему все кажется, что потом понравится. И он ищет далее это продолжение по законам данности, свое намерение. Он же воплощается, он же производится, значит, все оправдано, значит, все разорвано. Где же эти мерзости, так еще обласканы? Где же эти слабости, силами так названы? Человек не должен был, он себе обязан запретить до самого, запретить до самого. Человек – синтетика, вот и обижается. Вот и достает и держит ножик он за пазухой. Он всего заказанный, он же предсказуемый. Он про рай не думает,
он готов и мучиться. Летоисчисление, по его же совести, несколько запаздывает для хорошей повести. Многое и собрано, да, пожалуй, все. Даже невозможно подвести итог. Я преобразующий, я всего звено, и моя задача — рассказать про все. Объяснить себе, почему я здесь, и кому так выгодно всех разъединить. Управляя дальше бешеной толпой, зомби недоношенный, вызванный борьбой. Человек-чудовище, каждый должен знать, про себя за завтраком это повторять. Мне невыносимо, и я торможу. От большого шока долго отхожу. Меня напугали, в банку поместив, опыты поставив, позже объяснив, как всегда соврали мерзостные твари, крысы изнутри, а снаружи дьяволы, в сердце сухари. Но не выключает дальше мне канал, и решимых действий я не принимал. То есть я старался, я был близок сам, сотни тысяч раз я все это обожал. Да я ненавидел, когда лошадь били, и на то свои с этим счета были. Недоумевал, когда кто-то рядом на меня смотрел очень важным взглядом. Я хочу теперь только что напиться, снова полететь, может и разбиться. Даже и не знаю, я король фантазий, в том числе фатальных разных эвтаназий. Я не слышу моря, без него есть повод думать о потерях, думать и не спорить с собственным рассудком, где уже нет места, где не бьется память и молчат границы. На высоком небе были колесницы с огненными выстрелами прямо по деревням, по вселенской карте, по вселенским живностям. Было очень поздно что-то с этим делать. Это справедливо, этого все ждали. Но молчали дальше трусы соучастия, бешеные дети, гадкие как сны. Нависали сверху на свои мосты, и вокруг все рушилось, и горела тьма. До какого ужаса довела зима. Я стоял без памяти, я не помнил цвет, озаривший заревом следующий рассвет. Я почти оправдывался, перебив дыхание, дожидался страшного, сам к нему в раскаянии, что я воплотившийся, я потерявшийся, и в серьезной давке сил я не разобравшийся. Я недооценивал собственное чувство. Там, где мы должны быть, будут только добрые, будут только смелые, честные, порядочные. В зале ожидания остаются наглые, но они предатели собственных раскаяний, и никто из них не знает, для чего есть камень. Неподдельный дух их отягощает, и они навзрыд взлом всех угощают. На земле война, кровная стихия, кто-то обязательно страдает от позиции. Так и не находится место всем под солнцем, неорганизованность. Но организованы лишь те, кто наверху, пирамиды с глазом, вот к чему веду. Да, я против общего, да, я против существа, я бы истребил на свете все, и потом себя. Я из тех, что просит этот день суда, я молчу о том, как сложно. Я молчу о многом, я молчу о боли, на меня давили все мужские роли.
что все это гордо и все это правильно. Ну а если надо, я бы отправился едва ли. Только бы мы знали, что они нас защищали. Мы не понимали, что война лишь фарс. Не больше. Раскаленный мозг встреченной истории управляет ветром кое-кто в теории. Очень-очень ушлый, хуцпой окрыленный. Он не знает ничего, кроме своей дерзости. И в таких бы я стрелял без особой трепетности. Я бы уничтожил всех, кому невдомек, что поработили нас на осколках вечности. Сонный 21 век нашего сообщества, общепринятый гротеск, вопиюще тягостный, не напоминает смех дьявола раскатистый. Все обречено навеки в этом послемыслии. И молчит любой мудрец, и уходит в степи, и находит свою смерть, веры в миг лишенный, озадаченный судьбой, он ума лишенный, потерявшийся, больной, сирота под небом. Для него есть только снег, выпавший вдруг летом. Исчезает, словно луч, тонкая надежда. Иногда в его мечтах будет все как прежде, потому что он не зверь, не любитель крови, потому что навсегда он противен роли, столь прописанной ему на природном фоне, разрушающимся быстро ради миллионов, ради миллиардов тонн, ради триллионов. Человек создан рабом, в этом его повод, его совершенство — стать. Срочно стать невидимым и невидимо уплыть, не нарушив. Истинная смерть спасет всех ото сна. Вот что принесет весна. Как было важно коснуться каждого, зачерпнуть все на шведском столе, не перебрав для себя это качество. Смерть, как секрет перебора извне, все на земле испытав, ознакомившись, мне отправляться пора в небеса. Я полечу, окрыленный наверх, там меня ждут апогеи добра. Я не желаю кому-то зла, все эти муки, муки телесные, все они горсть сожалений при жизни. И будет просто оставить материю, ведь не она была самоцелью. Даже в пути, там, где есть беды, там всегда есть метеориты. После внезапных их строгих падений не остаются в живых планеты. Я убежден, мы вообще потерялись. Мы бессознательны, как инфузории. Произрастают в нас обстоятельства, и мы шалим, как будто бегонии. Не обязательно быть эпидемией. Что-то случится на уровне космоса. Черная дырка глотает плоскости и перспективы любого хаоса. И как прекрасно, что есть еще выход. Не зачинайте дальше детей, думая о том, что нас ждет уже завтра, и умножай в своей голове. Ты нарисованный гадкий утенок, ставший красивым и трепетным лебедем. Ты, окрыленный, мог иметь выбор, но всем в пруду здесь подрезаны крылья. И твои крылья подрезаны тоже, и тебя тыкают в грязь твоей рожей. Ты обезвучен, не будет сигнала, похищены наши связи начала. Мы ведь могли, как и все эти птицы, все ощутив в мыслях договориться. Мы потеряли всю нашу жизнь, еще при жизни нас бросили вниз, чтобы купаться в грязном пруду и развлекать лихую толпу всех казнокрадов и лицедеев, и палачей, их наследников спелых, коррупционеров, мерзавцев, элиты, чтобы не все ощутили свой выбор. Мерзкие знати, кровавые руки, я разрубил бы вас, злые суки. Суровые дети, капризы природы, вас ожидают только невзгоды, только проклятия и страшные сны. Вы, несомненно, обречены. Но художник в обществе — это ведь не редкость. Каждый отвечает
за все, что тут творится. Или может быть, что нет, и все безответно, как любовь. Как злая вонь из густого пепла. Закрываются глаза на все эти споры и мечтают об одном мелкие затворы. Даже выбиты потом окна все и двери, но в невидимых мирах больше этой массы. Просто свищет в небе страх, он свидетель асы. Я определенный вклад новой биомассы. Называй как хочется, только уходи. Не с кем нам здесь в обществе разделять пути. Основные рубрики все пустуют днем. Для неандертальцев днем с огнем и сном. Расколовшись в облаке ради городов, передачу хрупкую прошептал ты вновь. Ты мое возмездие, ты мои мечты, хрупкое созвездие над бездной пустоты. Замечаю в истине малую нужду, если это дерево шелестит мне в душу. Общее забвение странных посиделок, но никто не может спать на пути тарелок. Оттепель морозная, карамида грозная, ситцевое знамя над большим холмом. С отвесными скалами мы сидим и пьем, пьем, чтобы забыть про боль, пьем, чтобы настигнуть зной, пьем, чтобы оставить реки, выпитых нами в прошлом снов. Кто замерзает, кто ведает, что творят дети, новые дети там, за стеной. Я не хочу больше так образумиться, я вдруг остался в новом лице, и на моем лице весело светит этот отрезок в пьяной узде. Я заливаю волосы кровью, я превращаю веселый отпуск, я начинаю свой отголосок. Я замерзаю, упавший в траве, и за большие деньги на воздух. Я блюю выхлоп новой звезде. Деньги ужасные, они корыстные, они нужны здесь каждому. Да, и из-за них возникает машина. Эта машина уже летит в ад. На полной скорости в него ворвавшись, она летит по бульварам, проспектам. Она как будто снова прокралась к смерти, мотивам, к сентиментам. Как на дороге, покрытой выбоинами, мы так торопимся, что мы выиграны. Кем-то снаружи в ужасных условиях, дайте оружие в детских историях. Пусть полыхает это нелепое, в нем ничего нет от света великого, в нем ничего нет от света великого. Все твои старания не имели смысла. И вообще бессмысленно дергать дальше лапами. Вся эта разорванность в воздухе зависла, и здесь остается недопонимание. Все твои желания — это только импульсы для твоей чувствительности, временной телесности. Дух не знает страсти и возобладания. Не хватает яда этой картографии. Собственный параметр, медленные символы и большие вопли в Средиземном море. Я лечу на север. Север — это веер холода и силы, выдержки и топлива, собранные сливы в этом Подмосковье. Мне необъяснимо спутали веселое. На земле все вертится, страшное, досужее, но во тьме так радостней и любого хуже я. Я лишь возбуждаюсь дальше, где нет измерения, и я пробуждаюсь странным нестолпотворением. Объясните зодчему, что нельзя в красивое, что нельзя заметить лес там, где субъективное. Дорого обходится каждая заноза, как я жил отчаянно, роза и мимоза. Отвлеченный временем я не возвращаюсь, и добро кому досталось, и добро кому осталось. Мантры, песнопения, очень ты мне нравишься. Ты мое сомнение, ты всегда стараешься. Необыкновенное тождество раскрытое. Переобуваешься и всегда подглядываешь. Дайте нам земель. Что мы с ними сделаем? Только бы не жить здесь по вашим правилам. Мы соображаем, мы же все отлавливаем. Мы приобретенные, так же, как и редкие.
и потом оторванные снизу наши ветки. Как же называется эта предыстория? Медленная, тихая, как и не раскрытая, удивленный дождь, истина махровая, долгая любовь, долгое стремление. Я усвоил радостно, что все это нравится. Я бы не показывал даже в настроении, что вся безнаказанность рвется в самомнении, и нельзя быть утренним в вечернем песнопении. Можно ли быть вечным, можно ли быть здравым? Это неудача до конца не сразу. Что я здесь почувствовал, где я шел уставший? Почему я убежал от своей же жажды? Я бы навязал о том, и теперь я преданный, как огромный дом со льдом. Я припрятал воды. Все это здесь, снаружи нет ничего. Все это здесь, в моей голове, и что я захочу, то и будет. Здесь может быть все, что я могу себе представить. Мне дурно от чего-то, но я переживу. Мне вовсе не обязательно прикидываться. Я никогда не увижу себя со стороны. Отметить важно сходство, которое почему-то так скрыто от ветра, и большую серую беспонтовость, которая подкрадывается все чаще. Как же я устал от собственного голоса истины, который отнимает у меня шансы не думать, не тревожиться, не брать близко к сердцу эту тревожность, в которой каждое слово, каждая ветка лишь рождается, чтобы умереть и сгнить. Я думал об этом, думал о том, почему мне так близок мир с моей матерью, и понял, что я и моя мать везде. В каждом слове она, и только она оставляет меня живым. Я стараюсь быть мужественным, я шепчу себе «хватит», ибо дальше уже не вмоготу. Меня пугает моя же ложь, с которой я отговариваю себя от важности действительно приоритетных вещей. Меня бьет по рукам моя же страсть все крушить вокруг. Я не приспособлен, но и не дотошен. Я словно последняя капля во имя доказательства права на свой жанр. Кружащие стервятники, ожидающие повода для гадкой суеты, язвительных насмешек и игры наверняка, скрывающие свое собственное лицо, готовый укусить в самый подходящий момент и отправить все, пустив наружу свой яд. Теперь куда яснее видны черты, господствующие здесь и там. И эти черты задают ненавистное большинство. Власть, власть, власть. Как ненавистно мне это все. Как обидно мне за все то, что на планете. За то, какие здесь ситуации. Конкуренция замучила всех. Она замылила конформистам глаза так, что те будут только огорченно вздыхать на смертном ложе. Эх, мой достаток! Неужели всю жизнь коту под хвост? Но после гор, равнина, бесконечность, прострация, образы, смыслы, реставратор космоса и боль, долгая пронзительная в образах, смысловая, качественная. Но в игре бывает так долго и больно, и тебе необычно тревожно. И играет лекарством свобода посреди данности, во избежание черствого хлеба, во имя праздности. Из-за чего ты так расстроился? Скажи, что стало сложным? Прекрати поясничать, воздержись от сумрака, разверни сюжет. Обусловленность тебя давно боится. И кто только не выражал это остережение, встретив глазами глаза, ты возникаешь заново с отметкой на лице. Ты лебединая песня, затерявшийся остров, приближающееся резкое воспоминание. Тебе удалось что-то вспомнить. Ты цеплялся этими хватками за все соседские стенки мыслей, чтобы сосредоточиться на достижении этой цели. Но ты больше так не можешь. Это терзает тебя. Это дает повод
напомнить себе, что это всего лишь жизнь. Бесчувственно и слепо колесить по новым глазам, лишь созерцая все в потоке собственной страстности. Зачем ты испытываешь удачу? Кому я обращаюсь? Так долго, очень долго посреди ночи. Ради того, чтобы все было, ради всего святого, хорошего, безнадежного. Ему нужна поддержка, а ты себя просто взвинтил. Ты не зависел от них, ты ласкал себя, и вот теперь ты псих, а не просто душа. Стой среди высоких зданий своего ума, возведенных на последние деньги императора. Тебе никто не ответит, тебя забыли, пока ты боялся, что тебя забудут. Где твое достоинство? Отвечай, зачем ты убежал из зоопарка? Неужели тебе не хотелось испражняться и воплощать ролевые игры вместе? Конечно же, ты на пути в Тибет. Они уже все удивлены. Ты умеешь удивить, без всякого сомнения, чтобы нам всем так было приятно. Лучшие друзья, выпитое пиво, напоследок анекдот, и трудовая книга, и море, секса и наркоты, любвеобильный ты. Стоило ли ждать снега в нашем положении, с отрубленной головой? Она молчала и переваривала, она не знала, кто я такой, и теплоход нашей любви уже давно был у причала, пока гулял я, и она гуляла. И есть ли оправдание для промедления, если любовь бывает лишь преждевременная? Она улетучивается, так надо. Порой я содрогаюсь, чтобы пережить это суровое бесчувствие, холодное упокоение попыток и кошмары пыток, которые никто не инициировал, но поймал за хвост себя сам. Дым, он из клетчатых предрассудков, зазывал к нам в темноту долговую прыткую оттепель и судьбу. Зацементировать это легкомыслие и свободолюбивым голосом добавить «мне все равно». Я больше не мог терпеть эти безразличные, удивительные бокалы из хрусталя, что подарил я тебе, чтобы ты пила, но ты играла в другой бейсбол и била битой весь мой футбол. Разве не знала, что я в фан-клубе? Я так ругаюсь, как в кабуке, и сочетаются явные сны. Наедине с тобой мы, как мы, грибы, летящие в поднебесье. А под грибами роскошное место для пассажира в смешном седле, соединившем большие звезды. Да сколько можно чесать наш воздух? Теперь все знают, кто ты такой. Ты оболгал уже все, что можно, и ты попал в настоящий морг. Теперь отвага нужна и только. Ведь непонятно, кто там с тобой. Чего ты вечно всего боишься? В произношении многое может быть. Напрасно судишь ты по сноровке. Прыть горностая в кипятке. Расслабши булки. Твоя же стая. И долго дальше любовь мотая. Ты научился бы верить в сны. Мосты горят там. Горят мосты. Вся наша жизнь загорелась тоже. Без паник. Ведь не помощник твой страх. Тревожный, все портил вечно. Так оглянись в этой странной клумбе. Ты видел рыжих больших жуков. Лежать и мечтать, ходить и бродить. Не знать ни голода, ни холода. А что страшнее? Зверь. Если не стихия, то зверь. Будто ядовитый укус змеи или прибежавший лев. На площади нас было очень много. Я бродил там с ошарашенным взором. Всех тревожила ситуация. Меня тоже. Меня вообще смущает моя тревожность. Но есть что делать, есть куда броситься. Навзничь проткнуть все слои мироздания. Выхлестнуть эмоции. Переиграть кино про белый свет. На своей шкуре я пережил эти лица, на твоей шкуре я отдал все тепло. Ты не веришь мне, я не настолько надежен,
Иди же сам, как лошадь, уходи и не морочь голову, заземленный парадокс. Я не считаю, что это было правильно. Ты только и соблазнял себя. Ты только и занимался самобичеванием, где горела правда, где горели все начала, все добрые проповеди. Все сгорало. Все ухоженное теперь. Везде ночь, везде колючая постель и оторопь, замешанные в делах, которым не предали значения. Виденные в снах и закричавшие «Стоять!» Какой-либо знак рекомендует к анализу и творческий акт, как восьмиглазая радуга летает по орбите над нашим праздником среди асфальтовых дорог, то приподнятых, то ровных, то туннелей внутри гор, то наслаждение под покровом темноты, среди огней и звезд и человеческой мечты. Все было ради красоты, все будет ради красоты, а красота вообще во всем, и также и уродство, красиво до невозможности. А ты потерпи и присмотрись, и не такое увидишь. Ты будешь верить, что это тебе нужно, ты будешь долго ждать чего-то. А может быть, ты пожалеешь потом, что никогда не узнаешь, что, может быть, ты пожалеешь потом. Но лучше ни о чем не жалеть и бросать в костер посреди двора все старые обветшалые кресла. Грязь эта должна стать жижей, чтобы высохнуть. Как собака без языка, неспособная к лаю, обессиленный ты выскочил из рая и уже не мог ни к чему приспособиться. Ты потерялся, надолго пропавший без какого-либо прогноза на будущее. Давние заплатки памяти вынуждали тебя просить пощады у волхвов, молчащих вечерами и операционных столов. Лежат там до сих пор их болезненные тела, скафандры, мумии, послесловия, фотографии, оперативные съемки, голоса призраков и тварей. Разобраться бы в этой тощей правде, в этих закоулках мозгов, определить параметры оправдания для отрубленных голов и казненных императоров. Я ужасно исполнил какую-то часть, но что-то понравилось. Есть надежда, что все это было не зря, а значит, только показалось, что застыла земля.